Добрый день, друзья! Сегодня у нас интересная тема. Хочу вас научить сделать прививку. Это будет намного дешевле, чем в ветеринарной клинике. Нашу прививку, когда мы сделаем собачке, поставим потом в паспорт, ветеринарный паспорт. Прививка это комплексная. Эту прививку можно купить в ветеринарной клинике или в ветеринарном магазине. Вот 2 флакончика. Можно приобрести прививку комплексную. Я всегда покупаю Биокан HTTP. Я ее беру, и вам дают такую в магазине упаковочку со льдом. Она должна вот так вот сохраняться. Когда вы привезете ее домой, она будет у вас со льдом, потом положите в холодильник на дверку. И так она будет храниться до тех пор, пока вы сделаете сначала собачке от блох, через 2-3 дня от глистов, а через 5 дней вы сможете сделать прививку. Снимаем крышечки. Так. Теперь, значит, набираем шприц, воду для инъекций с одной бутылочки. Не надо, друзья, полностью открывать вот эту вот железную пробку, резинку. Просто проткнули и набрали. Теперь вот эту воду для инъекций мы запускаем в прививку и разбалтываем. Теперь набираем, как обычно. Водичка немножко порозовеет. Может и пожелтеть, но, как правило, прививка немножко, когда мешается вода и сыворотка сухая, она меняет цвет. Так, мы набрали, значит, шприц вакцину. Теперь убираем воздух со шприца. Обязательно проследите, чтобы воздуха не было. Приготовились. Так, вакцину сами мы будем ставить подкожно в холку собачки. Ставим собачку. Нежненько успокаиваем ее. Не передаем ей никакого волнения. Все хорошо, все прекрасно. Обязательно поддерживаем рукой. Вот так. Взяли вот так вот, подняли шкурку. Вот. И мышка, расслабься. Все, вакцину нашу мы уже сделали. Наша мышка уже привита. Мы сделали вакцину собачки. Собачка наша привита. Эта вакцина, она действует на протяжении 12 месяцев. Еще вам хочу сказать, если ваша собачка прививается первый раз, то есть она щенок, то карантин должен быть на протяжении 12 дней. 10 дней строжайшего карантина. Только на 11-й день идет стойкий иммунитет у собаки. Маленькому щеночку делают двукратно. Первый раз прививают и второй раз прививку делают через 3 недели. Отметку делаем в паспорте. Открываем на нужной странице. Вот на это. Щеплення против чумы, энтериту, гепатиту, лептоспирозу та інше. Здесь у нас была уже прививка у этой собачки. Снимаем этикеточку с бутылочки и приклеиваем. Вот. Сюда ставим дату и подпись.